Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Иqтарабатис са'ату ваншаккал камар. Приблизился судный час, и раскололась луна. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ. Но, увидев знамение, они отворачиваются и говорят: это приходящее колдовство. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌّ. Они считают ложью послание и потакают своим желаниям. А ведь каждый поступок найдет свое место. وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّنَ الْأَنبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. До них уже дошли известия, которые удерживали от неверия. حِكْمَةٌ بَالِغَةٌ فَمَا تُغْنِ النُّذُرُ. Это наивысшая мудрость, но какую пользу приносят предостережения? فَتَوَلَّ عَنْهُمْ يَوْمَ يَدْعُ الدَّاعِ إِلَى شَيْءٍ نُكُرٍ. Отвернись же от них. В тот день, когда глашатай призовет к неприятной вещи, خُشَّ عَنْ أَبْصَارُهُمْ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ كَأَنَّهُمْ جَرَادٌ مُنْتَشِرٌ. они с униженными взорами выйдут из могил, словно рассеянная саранча. مُهْطِعِينَ إِلَى الدَّاعِ يَقُولُ الْكَافِرُونَ هَذَا يَوْمٌ عَسِرٌ. Они устремятся к глашатаю, и неверующие скажут: это тяжкий день. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. До них счел лжецами посланников народ Нуха. Они сочли лжецом нашего раба и сказали: он одержимый. Они ругали его и угрожали ему. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Тогда он воззвал к своему Господу: меня одолели, помоги же мне. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. И тогда мы раскрыли врата неба для изливающейся воды, وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. и разверзли землю ключами. Воды небес и земли слились для осуществления дела, которое уже было предопределено. وحملناه على ذات ألواح ودسر. Мы понесли его в ковчеге из досок и гвоздей, تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. который поплыл на наших глазах в воздаяние тем, кто не уверовал. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Мы сделали рассказ о Нухе знамением. Но есть ли среди вас поминающие? فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ. Каким же было мое наказание, и какими были предостережения мои? وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Мы уже облегчили Коран для поминания. Но есть ли среди вас поминающие? كَذَّبَتْ عَادٌ
فكيف كان عذابي ونذر. Адиты сочли лжецами посланников. Каким же было мое наказание и какими были предостережения мои? إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. Мы наслали на них холодный ветер в день, злосчастье которого продолжалось. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. Он вырывал людей, словно стволы выкорчеванных финиковых пальм. فكيف كان عذابي ونذر. Каким же было мое наказание и какими были предостережения мои? ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Мы уже облегчили Коран для поминания, но есть ли среди вас поминающие? كذبت ثمود بالنذر. Самудяне сочли ложью предостережения. فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. Они сказали: «Неужели мы последуем за одним из нас? В этом случае мы окажемся в заблуждении и будем страдать». أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. Неужели среди всех нас напоминание ниспослано только ему одному? О нет, он надменный лжец. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. Завтра они узнают, кто является надменным лжецом. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. Аллах сказал их пророку: «Мы посылаем верблюдицу для того, чтобы испытать их. Подожди же и будь терпелив». ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. Сообщи им, что вода поделена между ними и верблюдицей. Пусть же они приходят попить каждый раз в отведенное для них время. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. Они позвали своего товарища, и тот схватил верблюдицу и перерезал ей поджилки. فكيف كان عذابي ونذر. Каким же было мое наказание и какими были предостережения мои? إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. Поистине мы наслали на них всего лишь один вопль, и они уподобились сену хозяина загона. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Мы уже облегчили Коран для поминания, но есть ли среди вас поминающие? كذبت قوم لوط بالنذر. Народ Лута счел ложью предостережение. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر. Мы наслали на них ураган с камнями, и только семью Лута мы спасли перед рассветом. نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. По милости от нас. Так мы воздаем тем, кто благодарен. ولقد
فأنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. Он предостерег их от нашей хватки, но они усомнились в его предостережениях. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. Они настойчиво требовали от него его гостей, и тогда мы лишили их зрения. Вкусите же мучения от меня и предостережения мои. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. На утро их постигли неотвратимые мучения. فذوقوا عذابي ونذر. Вкусите же мое наказание и предостережения мои. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Мы уже облегчили Коран для поминания, но есть ли среди вас поминающие? ولقد جاء آل فرعون النذر. Предостережения также явились к семейству фараона. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. Они сочли ложью все наши знамения, и мы схватили их хваткой могущественного всемогущего. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. Разве ваши неверующие лучше тех? Или же у вас есть неприкосновенность, упомянутая в письменах? أم يقولون نحن جميع منتصر. Или же они говорят, мы победоносная группа. سيهزم الجمع ويولون الدبر. Эта группа будет разбита, и они обратятся вспять. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. Час является назначенным для них сроком, и час этот самый тяжкий, самый горький. إن المجرمين في ضلال وسعر. Поистине грешники сбились с пути и страдают. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. В тот день их ничком поволокут в огонь, вкусите прикосновение преисподней. إنا كل شيء خلقناه بقدر. Поистине мы сотворили каждую вещь согласно предопределению. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. Мы повелеваем только один раз, и повеление исполняется в мгновение ока. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. Мы уже погубили подобных вам, но есть ли среди вас поминающие? وكل شيء فعلوه في الزبر. Все, что они совершили, есть в письменах. وكل صغير وكبير مستطر. Все малое и великое уже начертано. إن المتقين في جنات ونهر. Поистине богобоязненные пребудут в райских садах и среди рек. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. На престоле истины, возле всемогущего властелина.